Говорят, как говорят известные эксперты, в этом месте на Ранове начинается маленькая Пермь. А именно из-за вот таких вот деревьев, которые как бы вверх, вверх и вверх уходят ступеньками. Непонятно, как будто мы в разрез между скал заходим. В принципе, Раново довольно-таки спокойная река, широкая. Очень интересные здесь виды, природа такая. Вот прям русская-русская. Березки, ивы. Вон, березок не было. Коровы, ивы, камыш. Всякие стрекозы летают, птички поют. Красота.